Дорогие друзья, всем здравствуйте. У нас очередная раздача сегодня. Вы знаете нашу маму с Америки, Алла Печенко, которая на протяжении всей войны помогает нашим матерям, отцам. Она находится на расстоянии, Америка. да. Она нам передала 200 долларов на нашу продукцию, которую мы вырубляем. Вы знаете, что мы сбираем за роскошные наши... Сім'ї з Вовчанську, переселенки Інусі, в неї двоє діточок, чоловік, її в полоні знаходиться. Ми хочемо продати продукцію, а на виручений коштів, придбати її будинок. Але у нас тут два в одному. Ми і гроші відклали на будинок з цих коштів, котра Алла нам передала. І нашу продукцію ми сьогодні роздамо переселенцям. Наш чай, наші кухонні набори, котрими самі шиї, наші переселенці. Ціла турбота. Тому, Аллочка, спасіба вам огромне за все. Завдяки мне вы уже украинскую мову выучили, а я уже good job, американскую взаимодействие, Да. Потихоньку, роман. вы женщина с большим сердцем, и мы знаем, что у вас большая семья, и ваше, знаете, как совесть, ваше сознание, оно очень важно для нашей страны. Вы с нами всю войну. Это очень важно. Неважно, какие обстоятельства у нас идут, вы не опуская рук, помогайте нашим людям. Мы вам за это очень благодарны, за то, что вы робите. Слава Богу, слава Украине. Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны. О, Виктор тут. Все есть. И Светлана. Это Алла. Наташа. Mas é a